Здравствуйте. О главных правовых и чрезвычайных событиях дня расскажу вам я, Муслим Ганиев. В эфире программа «Хроника происшествий». Легковушка ушла ко дну. Накануне вечером об этом сообщили в службе 112. Выехавшие на место происшествия сотрудники поисково-спасательного отряда «Карабулак» установили, что в городской пруд скатился автомобиль марки ВАЗ-21099. Машину благополучно вызволили из водоема. Работали 2 водолаза, 2 единицы техники и 3 спасателя. В результате происшествия никто не пострадал. Сотрудники отдела уголовного розыска совместно с коллегами-приставами установили местонахождение 36-летнего гражданина, который с мая 2023 года находится в федеральном розыске за незаконные приобретения, хранение, перевозку, изготовление, переработку наркотических средств и психотропных веществ. В отношении мужчины избрана мера пресечения в виде подписки о невыезде. Накануне в дежурную часть ОМВД России по Назрановскому району обратился местный житель с заявлением о том, что примерно в 3 часа ночи неизвестный украл его автомашину стоимостью 300 тысяч рублей. 20 ноября сотрудники отдела уголовного розыска установили и доставили в отдел гражданина, который сознался в хищении. Машину мужчина, с его слов, продал за 80 тысяч рублей, а вырученные средства потратил. Похищенный автомобиль изъят и доставлен в отделение МВД. Злоумышленник выдворен в специальное помещение для задержанных лиц. Жительница Карабулака потеряла крупную сумму денег, решив купить акции одной из крупнейших компаний России. Женщина отметила, что дистанционный мошенник представился сотрудником аналитического отдела компании. Он ввел ее в заблуждение, и со 2 по 17 ноября она перевела ему более 170 тысяч рублей. В действиях лица усматриваются мошенничества. Житель республики не выплатил более 128 тысяч рублей алиментов. Сунжинский районный суд назначил ему наказание в виде исправительных работ сроком на 6 месяцев. Установлено, что 40-летний мужчина был обязан выплачивать алименты на содержание своих 2 детей до их совершеннолетия. В феврале прошлого года мировым судьей он был привлечен к административной ответственности из-за игнорирования требований закона. Тем не менее, без уважительных причин фигурант систематически не выплачивал средства на содержание детей. Иной добровольной материальной помощи также не оказывал. У меня на этом все. Встретимся с вами завтра.